Сорян, сорян. Я нечаянно нажал. Сори за такое, я больше не буду выключать. А то я уже 2 видео выключил запись нечаянно. Ой! Да, ну что за... О! Пока. Ты... О! Зато много электричества. Да вы чё тут все поплыли? А нельзя здесь. Иначе я его словлю. Нормально. Зато не буду мешаться. Это шутка. 2 база. Базы. Ты чё все зажала, блин? Без меня. Да. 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 Словил. Ура. Я выполнил миссию. Ролики же. Объедатели, блин. Вот эту рыбу-луну невозможно словить с первого раза. Все. Кончился воздух. У меня еще есть другие. Зимовинг. Это у меня, блин, реклама. Ну нормально, блин. Это было вместе словить этих 2. Господи, как же это было упорото. Кому тоже насмешились, пишите в комментах. Ха-ха-ха, как смешно. Смейтесь смайлики. Лирохвост. Максимум размер за 1,57 сантиметров, длина 14,50 на 4. У меня тут корги, я не знаю для чего, но для чего-то. Возвращаюсь в 18:00. А вот это нужно посмотреть 5 реклам. Короче, аквариум. Сейчас добавим кое-что. Ливрохвост. Рыба-баба. Рекламных рыбок. Рекламная рыба. Божья рыба. Ну вот мои ребёшки, так сказать. До свидос. Ну это все, спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока-пока.